Так, ну что ж, всем привет, дорогие друзья, с вами снова Кристиан КПС. Это, как вы уже поняли, это метель. Мы должны сегодня попытаться пройти третью главу Юджина. Угу. Как интересно. Так, сразу, хоп, пусто, значит, под этой. Ржавый ножик, значит, хоп-хоп-хоп. Закрываем. Проверяем, что тут у нас, ага. Думаю, успеем. Быстро, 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 быстро. Скин у нас сегодня противогазик и маньячок, то есть мясник. Все так, это все изи просто. Угу. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, сейчас мы тоже будем быстро шуметь, бежать, что-то искать. В ящичке у нас, конечно... Ух ты! Кстати, нельзя открывать ящичек. Хоп. Аккуратно. Так. Точно. Отлично. Все открыли, значит, он должен идти к нам. Отлично. И... Блин, наверное, что-то не так. И... Фух. Вроде бы все на месте. Сделаем чутка погромче. Так. Теперь мы можем спокойно сюда заходить. Берем наш стул. Бежим. В смысле? О. Отлично, берем стул. Ставим на место. Лампочку включили. Свет тоже. Так. Все, пока что вроде бы ничего. Оп, открываем. Непонятно. Быстро, быстро. Топ, топ, топ. 287. 287. 287. Ой, чуть не наступил. Так.
маленький. Так, сначала мы пойдем за... Так, за вот этим вот шкафчиком нашим. Находим это. Бежим. Берем. Там свет выключим. Так. Так. Вроде бы все так. Он идет туда. Если он скажет, кто типа... Ну там вроде все закрыто было, да? Ага. Погоди-ка. Метла Что-то поставим. здесь не так. Там вроде все закрыл. Фу. Вроде все на месте. 6 минут только прошло, я уже почти прошел. Ну как сказать, почти прошел. Сейчас нужно решить, скорее всего, лучше наверх найти там что-то полезное, типа так. Так. Вазочка, вот она. Бабах. Ага. Штопор. Ну, пролазь. Опа-на. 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 Это не спидран, так что можно нормально попроходить. К сожалению, ребята, началась уже школа. Ну, как сказать. Скоро уже конец этого сентября. Очень сложно выкладывать видео, потому что у меня много другой работы, уроки и вот это все. 8/7, кстати, и 8/7. Вот там немножко похоже. Так. Входим. Хоп. Быстро проверяем. Нет. Срочно. Рукоятку ставить уже не успею. Успел. Я туда не заходил, так что все там должно быть нормально. Идем. Ключ. Тут уже все. Тут уже все ясно, что мы пошли.
так. Ой. Вниз, вниз. Моя нога! О, какого черта ты лаешь? Все, прячемся под лист. Сейчас он поймет, что мы убежали. Побежит туда. А мы убежим и закроем. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки? Давай. Есть. Ура! Ну, живо открывай дверь. Есть. 11 минут. Ну что ж. Ух. На этом наше видео и проект, можно так сказать, метели подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока-пока.